Моей дочери Маше посвящаю. Летит время белой чайкой, в небе сине-голубом 20 лет, как птичьей стайкой, упорхала сладким сном. Родилась любви и ласки, в окружении добра, подрастали ноги, глазки, расползалась заря. Широка душа ребенка уважает всех и вся, от бабули до котенка многочисленны друзья. Всем готов помогать, старикам и молодым, научил счастье ждать и идти под ручку с ним. Поздравляю тебя, львица, в этот день и в этот час, распрекрасная царица. Говорил я много раз, будь здорова, стань любимой, гору мудрость покори, на вершине ее зримой пусть костер твой возгорит.